Какие-то сильные эмоциональные переживания, связанные с человеком, отношениями в доме, в семье, в паре. Здесь какие-то будут склоки, борьба, выяснение отношений, возможно, просто какое-то соперничество, что-то будете пытаться друг другу доказать, из-за этого будете переживать. Придется поразмыслить вам, что же делать с тем, что происходит, как из этой ситуации выйти, чтобы даже в сложной борьбе победить какими угодно способами, вывернуть из того, что происходит. По двойке пентаклей вам придется варьировать, как-то балансировать, даже с хитрецой какой-то действовать, чтобы взять верх над ситуацией. Как-то сгармонизировать, найти пути решения, что-то предпринять, понять, понаблюдать, изучить, постараться не истерить, либо не грубить, держать свои чувства и разум в умеренности.